Ще у підлітковому віці ті питання, які замовчувалися родині, можливо, є такі родини, до підліткового віку, вони виходять назовні. Тобто психосексуальний розвиток малюка, якщо він не підтримувався найближчим оточенням раніше, у підлітковому віці він може якісь проблемні боки показувати. Это такой кризис, когда я еще не взрослый, но я уже не ребенок. И, естественно, появляются там сексуальные там, желания, то есть они понимают, что что-то происходит, плюс еще там начинает, может быть, там, как и в детстве мастурбация, и подростковая мастурбация. То есть если родителями это встречалось, то в подростковом возрасте проблем можно избежать. Но вопрос в том, что тут опять-таки две крайности. Либо очень жесткая британская семья, да, которая давала запрет на секс, либо вторая крайность, если это либеральная семья, где это нормально. Ну, говорили об этом, и этого было слишком много. Да, сексуальное половое воспитание да, в подростковом возрасте, то, что сейчас делают в школах, приносят бананы, они одевают презервативы на бананы. С одной стороны, да, они просвещают детей о том, что да, есть контрацептивы что в подростковом возрасте, конечно, нежелательно беременность, что случается да, у девочек. Но э, почему не прививают о том, что где любовь, где чувства. Секса не было, было очень много романтики, но, но там была интимность. Там были фильмы, где они догоняли друг друга, там за деревьями прятались, встречались, потом, правда, в следующей серии появлялись дети, непонятно откуда. То есть самого э, самой сцены, вот этой эротической сцены не было то потом, когда секса стало слишком много, ушла эта интимность. И вот очень важно для подростков вот это ощущение интимности, о том, что это не просто механические получения удовольствия, а что это любовь, это чувство, это понимание. И зрелые партнерские отношения, да, вот зрелая пара, это принятие в сексуальных отношениях эмоций, тоже агрессии. Страсті, якщо повертатися до нашого героя, ми можемо передбачити з тієї інформації, яка в нас є, що взагалі ситуація не виходить з межі норми. І тут проблема не у делікатному хобі нашого героя, так а проблема у семирічній кризі сімейного життя. Так і взагалі цим людям потрібно більше розмовляти, чому саме так. У них зараз складается. Почему самая зараз цепь принял него такую быстроту, так и находит и какие-то спильные решения. Это соблазняющая структура характера. Когда сердце мое разбили, да, когда я любил. И теперь я буду только вот заниматься сексом и не открою больше никому свою душу. Тоже такой момент. Потому что она же тоже говорит о том, что он про нее забывает. И он перестал на нее обращать внимание. То есть у него же есть это в претензиях. Так ли это, мы сейчас не можем ничего об этом сказать, потому что, чтобы понять, что происходит у партнеров, нужно выслушать двоих партнеров и посмотреть вообще, что у них происходит на сегодняшний день в их взаимодействии, в их отношениях, в их чувствах, в эмоциях. Можно, конечно, предполагать, какая у него была семья, да, была ли у него доминирующая мама, были ли запреты на секс. То есть это все понятно влияет на сегодняшнюю его ситуацию. Но в таком случае... Важно поисследовать, что у них сейчас происходит в отношениях. Когда вот эти претензии и вот эти конфликты начались. Да, если, например, мужчина смотрится на меня и порнуху, а на жену не обращает внимания, у них разлад сексуальной жизни. Естественно, это вызывает определенные переживания и что делать дальше. Вопрос в том, что можно разбирать здесь и теперь. Это кризис, что они накопили, какой у них общий котел, что они туда вкладывали, как они переживали. И вообще, вспомнить уж любят они друг друга. То есть здесь получается просто, ну, как бы с моей точки зрения, ты смотришь порнуху, а ты бы была бы такой, как я вот смотрю, и у нас было бы все хорошо. Но это не про договор, это уже про упреки. И если они хотят сохранить свою семью и свой брат, то им нужно просто с этим разобраться. Они запутались. И может быть сложно увидеть, да, какие-то другие решения их вопроса. То есть, это же не факт, что нужно отказаться от порнографии или нужно пойти пройти курсы ЕИШ или ну, вумбилдинга или еще что-то. Может и так. Потому что если за 7 лет у человека это хобби, и просто сколько он уже да, увлекается всем этим. Если до этого все устраивало, не было конфликтов, то что произошло сейчас? Моя тітка мешкає в передмісті з родиною у маленькому будиночку. Вона всіх вже звела з розуму, бо завела 20 кіз у тому ж домі. Час від часу вона приводить нових кіз. Лікує їх, готує. Живуть вони у кімнатах краще за родичів. Що робити? Валентина Петрівна Цей не в моїй компетенції. И я не могу сказать, нормально это или ненормально, да, вы никого не обижать, да, и не вешать никаких своих ярлыков. Конечно, 20 коз, живущих в доме вместе с семьей, но это действительно как-то, ну, странно, наверное. И вопрос в том, что нужно просто может быть спросить у этой женщины, которая приводит, она их лечит, она о них заботится. Зачем ну, вообще? Что с ней происходит? И послушать, что она ответит, и может быть здесь нужно обращаться к другим специалистам, потому что в зависимости сколько ей лет, какой возраст, то есть могут быть и, и когда женщина переживает климакс, с ней происходят очень странные вещи. То есть, что на самом-то деле вот, с ее реальностью, да? и для чего вообще, вот, что дают ей эти пазы. Мой много времени проводит за компьютерными играми. Мало того, что я сама занимаюсь квартирой, вечерей, пранням, да и вообще мы могли бы интереснее проводить время у двух. Маргарита, Харьков. Хочется сказать о том, что когда хобби перестает быть хобби, становится зависимостью. Если в детстве ребенок увлекается только чем-то одним, и больше его ничего не интересует, а это та же тема компьютера, потому что сейчас очень даже многих интересуют родители, и мой ребенок сидит в компьютере. Если помимо компьютера есть другие удовольствия, другие какие-то хобби, то есть ребенок гуляет, читает книги, ну да, сейчас такой, такой век. И это касается и взрослых людей. Если помимо компьютера нет удовольствия в жизни, и действительно человека ничего не интересует, то с моей точки зрения это может быть просто уход от реальности. Там ему хорошо. То есть там он, что вообще происходит в компьютерных играх. Да, и вообще вот в компьютерах. То есть если ты проходишь какую-то игру, ты там преодолеваешь препятствия. В принципе, как и в жизни. Но там ты обязательно получаешь бонусы. Но это в другой реальности. Это в фантазии. И тут вопрос в том, что может быть это действительно зависимость. Я не знаю, опять-таки, это со слов героини, да, что вот он сидит в компьютере, сколько он сидит, как он сидит, действительно ли он не расширяет свои границы, его больше ничего не интересует. Потому что сидеть за компьютером три часа в день и сидеть за компьютером с утра до вечера, не ест, не пить и не приводя себя в порядок с нечищенными зубами и с длинными уже отросшими волосами у мужчины, это уже про другое. Это может говорить о компьютерной зависимости и уходе от реальности. Что здесь, в этой реальности, в этой жизни, чтобы пойти, встать пройти через какие-то препятствия, получить потом бонус. Достаточно небезопасно, чтобы это делать и двигаться вперед именно вот в этой реальности. Потому что какие бы ни были фантазии, но жить он не сможет в игре и решать какие-то вопросы именно в этой, в этой в реальной жизни. Моя дружина працює у державній установі, грошей отримує дуже мало, працює зранку до ночі і вихідними теж. Вдома майже не буває, змінювати роботу вона не хоче. Кажется, ютя дуже подобається. Як її переконати без підпису? Как переделать? Жену не знаю. Переделыванием я и я думаю, мои колеги психологи не занимаемся, чтобы кого-то переделывать. вопрос в том, что опять-таки, что происходит, да? Сколько лет этой героине? Насколько важна для нее эта работа, что она там для себя получает? Потому что ну, переделать иногда достаточно небезопасно поменять вид деятельности. Иногда даже небезопасно поменять стиль одежды. То есть человек что-то получает на этой работе, да? она приходит поздно, Это работа для какие-то ресурсы. Да, то, что рушатся отношения, это уже вопрос опять-таки отношений. То есть почему она не приходит домой, почему не тянет домой? Что она, чего может быть, ей не хватает от ее партнера? Проблематика в том, что партнеры не общаются, и, и пока они не поговорят и не прояснят ситуацию. То есть можно долго обижаться, кого-то пытаться переделывать, устраивать скандалы, но если она так живет, она выбирает так жить для себя. Она получает определенный ресурс, или может быть просто она не видит смысла что-то менять, или может быть просто страшно что-то менять, потому что многие Сталкиваешься с тем, что люди выбирают, говорят, да, я вот сижу вот в этом болоте, но я знаю, какое это болото. Пусть оно воняет, пусть оно застоявшееся. Но я лучше побуду здесь, потому что что там сделать шаг вправо или влево очень страшно. Потому что здесь я знаю, как оно пахнет. А как будет пахнуть там, я не знаю. Поэтому просто пообщаться и ну, просто никого не переделывать. Потому что вопрос в том, что мы не можем изменить другого человека. Мы можем поменять свое отношение к этой ситуации. Хобби – прекрасно, только вам не понимает чего-то Спробуйте перенести свои эмоции у справжнее реальное життя. И оно вам А мы чекаем на ваши истории и за нашим милом. Життя – это простейшее. Мы встретимся в следующем году.